Так, суппорт демонтирован. Резинки в принципе в неплохом состоянии, но их уже пора бы поменять. Сейчас попробуем заменить смазку и посмотрим, что это нам даст. Пыльник на самом барабане тоже целый, на цилиндре. Почистили пазы направляющих. Вот в этой части был какой-то солидол непонятный. Тут вообще какая-то непонятная, не видно ничего, да? Что это, я не знаю. Выглядит не очень. Пока поездишь. Нашел износ. Вот эта вот поверхность у нас с выработкой. До зеркала обработано. Так что направляющие надо менять. Будем заказывать. Потому что ее видно, что натерлась очень сильно. Хотя по геометрии никаких изменений почти нет. Все, передний левый сделали. Сейчас переходим к переднему правому. Так, левая сторона. У нас слизаны грани на болте суппорта. Кто это сделал, не знаю. Пытались стронуть, ничего не вышло. Сняли суппорт целиком. Внутри такой же солидол, как и в переднем левом колесе. Сейчас почистим, соберем и эту направляющую попробуем еще раз стронуть. Если не получится, то только на сервисе. Так, вторая направляющая. Здесь нифига не видно. Так. Здесь тоже есть следы выработки. Вот это вот пятно. Так что тоже под замену. Нормально. Теперь никуда не тянет вообще. Реально. Вот, слышь? Угу. Вот тогда. Угу. Скрипит. Сносить. Менять надо. Сейчас надо снять фрагмент, что нифига не ушел скрип. Все, кто говорил, что просто смазать. Надо менять.